Всем здорово. Эйвар, приветствую. Осуши со мной чашу меда. Я тебя приветствую. Бухнуть вот решил. И ты. Давай выпьем. Ты верно осушил не один рог. Но еще стою. Скажи, моему другу понравился кубок? Он был занят другим. К примеру, твоим Ульфом. Тот умер за добычу, которую украл у Хальфдена. Ульф, бедняга. Говорил я, придержи язык, но он все тявкал, как дворовый пес. У Хальфдена всегда был столь буйный нрав? Нет. Богатство и слава порядком его изменили. Он стал совсем другим человеком. Угу. Ничего, мы ответим. Что это за место? Росим. Я думал, что увижу твое войско. Наш первый лагерь в Нортумбрии. Мы были здесь с Хальфденом и его братьями, Уббой и Ивором. Мы осадили Йорвик и убили короля Эллу. Но эти славные дни в прошлом. Чего, что там у тебя? Моя доля добычи, полученная в те давние дни. Я закопал ее здесь. Эта сумма полна серебра. Хватит на целое войско. Ну что, Эйвар, в Йорвик, кто быстрее? Словно в дни былой славы. Ты слишком пьян для скачки. Так выпей, пусть будет честно. Чего ты ждешь, Эйвар, друг мой? Неужто весны? Какой пьяной гонки, шо тут гонишь, беса шо ли? Чё дальше? Надо нажраться. Ты чё, руками хлещешь вообще шо ли, попутанный? Это всё. И куда гнать-то? Не свались с лошади! До встречи в Йорвике! А куда гнать? По дороге. Чисто по полям пошел там. Ну все, это что такое? Начинается, а? Через какие-то елочки, блядь, не проходит. Ошибись вообще. Куда ты вылез, а? Лети как ветер. Пусть Фаровид глотает пыль. Да конечно, вон он глотнул я, походу. Мед принес тебе удачу. Я предлагал тебе выпить, не оправдывайся. Что мы делаем в Йорвике, ты не сказал. Навещаем короля слугу Риксига, да правит он долго. Моих людей не хватит для победы над пиктами, но с Фирдом Риксига мы одержим верх. Ты доверишься королю слуге, но не своему ярлу? Тише, помолчи, здесь всюду уши и всюду глаза. Я не соглашался на такой обман. Нужно было предупредить меня раньше. Эйвар, друг мой, изложи я тебе все, что задумал, мы бы так и сидели у костра. Цвет огня мне милее тьмы твоих замыслов. Не делай так больше.
Угу. Из Байхауна. Сейчас все куда лучше, да? Да, двигать. Со дня Йольского пира я боюсь выпить даже каплю вина. Еще одна причина пить эль. Это не спасет, но хотя бы облегчит страдания. Так, а где это мы вообще? Мы здесь были. Были уже. А, это вот в прошлых этих сериях мы тут шарились. Тягомотина это в натуре надоело. Когда закончится эта игра? Стой. Я скинул тебя. Сделай одолжение. Не говори, что Хальфдан не знает о наших замыслах. Так будет лучше. Ты в своем уме? Риксик служит Хальфдану. Подумай, чем ему грозит предательство господина. За что карать Риксига, если он не получил приказа, а? Коль не справимся, я возьму вину на себя. Ну и что он нам скажет? Эйвор, брат Волка, и виночерпий Хальфдена. Не ждал вас увидеть. Надеюсь, в Йорвике все благополучно. Да, мы выживаем. Хотя казна почти пуста. Но после этой войны мы разбогатеем. Пока не соберут дань. Ты слишком дерзок, король. Не стоит забывать, кто здесь правит. Напомни мне, Фаравид. Вчера у власти был Хальфдан. А сегодня ходят слухи, что войско поведешь ты. Я в замешательстве. Да, ты служишь Хальфдану. И он приказал нам, наконец, разбить войско пиктов в Магнисе. Чтобы вести столь крупную войну на севере, понадобится немало серебра и людей. У нас все есть. Я уже собрал воинов и нашел деньги. Жду того же и от тебя. Я тоже приду на помощь. Пиктов нужно разгромить. Ясно. Полагаю, у вас есть письменный приказ, да? От самого Хальфдена? Ну да. С собой нет. Но будь уверен, твое войско нужно Хальфдену. Он ждет стремительной победы. Прости, Фаравид, но я вынужден отказаться. Без прямого приказа Хальфдена я не рискну столь многими жизнями. Ты откажешь мне? Да. Если дам тебе войско, моя казна и статус пострадают. Хальфдену нужно не это, а сильный и верный король. Откуда тебе знать, что ему нужно? Слова недостаточно. Может, Хальфден так испытывает меня? Этот Сакс – самый опасный змей в Нортумбрии. Но Магнис не взять без его войска. Которое мы получим, если подделаем приказ Хальфдена. Ты сделаешь это? Выдашь приказ за настоящий? Да. Я знаю, кто нам нужен. Хьор из Йорвика. Он нам поможет. Хорошо. Его любимая таверна тут рядом. Ищи там. Слышишь, может, ты пойдешь искать, блядь, петух, блядь. Мне все делать давало, блядь, принеси, блядь, быстро. Лишь бы не кончилось, как в прошлый раз. Ужас. Ужас. Что тут, все после бадуна или что с ним? Где таверна? Ты бегаешь.
дороже хлеба. При Аудуне было лучше. Хьор, их же не переубедить. Хьор, ты правда здесь? Эйвор, ого, ты пришел как раз вовремя. Так, а это кто? Иди-ка, пока не поздно. И не тронь моих друзей. Врежу тебе хорошенько. И буду трогать, кого хочу. Это его жена. Что за проблема? Ты лупишь. Время пить. Да уж. Эпичная битва была. Спасибо тебе. Эй. Да вообще я воин. А эти скоро очнутся. Хоть куда что-то по воздуху. Поумели, что привело тебя в Йорвик? Тайное поручение Хальфдена. Мне нужно войско для войны с пиктами. Хальфден начал войну, не имея денег? Не похоже на него. Не скрою, это придумал Фаравит, не Хальфден. И знает ли об этом Хальфден? Не знает. Но он дал мне свободу действий. Причины я раскрыть не могу. Да, до нас дошли слухи. А на наши послания никто не ответил. Ты можешь помочь мне с этим? Подделать приказ, будто он от самого Хальфдена. Чтобы Риксик послушал нас. Спасибо. Я знаю, что ты многим рискуешь. Приноси документы к королевскому дворцу. Встретимся там. Эйвор, сюда, давай выпьем. Зачем нам пить? Смотрю, вы хорошо устроились в городе. Да, нам по нраву такая жизнь. Но я все вспоминаю Норвегию. И зимой, и летом. Береги себя, Эйвор. Пытаюсь. Ну, пытайся. Это мы так поговорили, и все, расцвело. Да ё-моё! Уже бесит этот парнишка своими козлами. Держи. И понадейся, что король Риксик ничего не заметит. Надеюсь, ты знаешь, что делаешь. Хрена себе у тебя колье какое. Как видишь, прямо от Хальфдена. Угу. Да, да. Но раз верные псы Хальфдена готовы биться... Но я не могу помочь даром. Если нужны деньги... Напомню, твои воины мои. Хальфдена, друг мой. И только его по его же приказу. Верно? Это лишь шутка. Все в порядке? Раз Хальфден так повелел, я созову Фирт. И у вас будут воины. Славно. Пусть выступают. И поскорее. Как только они соберутся, лорд Фаравит. Но не раньше. Эйвор, позволь на пару слов.
Встретимся в Стенвиге. Фаровид служит Хальфдену, как и Хеминги из Ноттингемшира, как и мы в Йорвике, но не ты. Мне не по душе вкрадчивые слова. Хм. Скажи, за кого ты сражаешься? Я бьюсь за себя и своих людей. Как и должно владыке. К чему эти расспросы? Что тебе нужно? Я просто спросил. Клятва верности во многом подобна глотку меда. Она хоть и сладкая, но недолговечна. В Нортумбрии уже зреет то, что скрыто даже от тебя. Так что поберегись. Фаровид ждет меня в Стенвиге. Так, где это? Хрен знает где, а? Я уже здесь был. Не помню когда. Когда я там был, блин? Где мне выйти? Что ты тут стоишь? Туалет это. Лошада, ко мне. Поскакали. Вдоль берега моря. Плавать ты меня не умеешь. Так, а сюда мы побегали, да, в начале всей этой заварушки, да? Ну, в чем проблема? Блять, застряли в текстурах, а? Ну, где он? Это не он. Похожие на него личности. Так, там нет прохода, я помню. Где же Ярл Хальфдан? Он будет с нами? С вами, что с вами. Что, что? Тыкаюсь об стены. Эйвор, рад тебя видеть. Шо, соскучился, что? Где саксы? Они нужны нам, чтобы захватить крепость. Терпение. Риксик приведет войска. А что Хьор и Льюфвина? Льюфвина впереди, а с ней отряд из Йорвика. Пора. Наши союзники уже у Магниса. Надо идти. Куда мы пойдем, что захватывать? А? 1100 метров? Где это? Хера себе.
Оставляйтесь, Магнус. Ну окей. Хальфдан ничего не знает, но о последствиях услышит точно. Стопудово. Замутили мы заварилку. Нормально все будет, не очкую. Надо ж как-то немножечко тут схитрить, потому что совсем тухловато идет сюжетец. А тут раз. Пусть замысел Фарвита удастся. А тут раз, какая-то заваруха. Надеюсь, все получится. Надейся и верь. Эйвор, иди сюда! Щиты готовы? Грядет битва! Оба! Мы на поле брани, старый друг. Да, мой ярл. Как в прежние дни. Как смеешь ты говорить о прежних днях? Тогда мое слово имело вес, и свет моей славы сиял над миром. Как смеешь ты вспоминать начинается о них, будто для тебя это что-то значит, предатель. На чем ты пошел? Тебя никто не звал. Кто тебе сказал? Мой вассал Сакс предан мне больше любого из моих воинов. Риксик, вот же хитрый мерзавец. Хитрый, но верный мне до конца. Вы, подлые псы, вы оба гнусные предатели. Ты болен, Хальфдан. У тебя предатели под каждым камнем, за каждым деревом. Болен? То есть вы здесь не втайне от меня? Довольно препирательств. Грядет война, так сберегите свой гнев для наших врагов. Льюфвина права. Выиграть битву, закончить войну. Вот что действительно важно. Смотрите, там посланцы пиктов. Хозяин воронов, пойдем. Твое красноречие поможет убедить их сдаться. Угу. Давай, давай. Пойдем. Идите колотить, что за ветер? Чё ты не садишься? Ляха-муха, пешком идти, а? Они жаждут битвы. Если это обман, делай, что нужно. Пусть полягут, как колосья под серпом.
Бегите прочь за стену, пока можете. Римляне думали, стена их защитит. Теперь их нет, а мы остались. Однажды и вы исчезнете. Стена стеной, зато у нас больше богов. Да, язычник, у нас бог только один. Зато друзей много. Кто, по-вашему, законный король Нортумбрии? Ах ты кидалова. Народ сказал свое слово. Кидалова. Опустите лестницу. Какие лестницы? Ни хрена, где лестница? Да, дай пройти, а? Берегитесь, они хотят сжечь нас! И пусть о нас поют скальды! Берегись, стрелы! Только сидеть, Орлэк, тихо! Так, пробейте ворота. Чем надо пробить? Чё ты выше не лезешь, что ли? Сами не могли открыть, ребята. За Хальфдена! Свои. Так, ладно, пойду чистоком пробивать. Чем пробивать? Масло! Ну же, чем проламливать чистокол-то? Опять, блядь, чем-то непонятно. Чем я должен проломить?
Непонятно. Масло поставить сюда или что? Так он ложит сюда. Блять. Где взять масло? Вот оно. Все ждут меня, а? Нужно как-то опустить этот мост. Какой мост? Короля Риксига. Да по-любому. Надо напиздить его. Это последнее. Свои. Отлично. Все, да? Слабенько, слабенько. Сладок вкус победы, и Риксик побежден. Это он причина моих бед, предатель, которого я искал. Не спеши, Хальден. Может, Риксик еще жив. Да этот трус подохнет в каком-нибудь сугробе. Неважно. Важно, пока мы не увидим его труп. Будь настороже. Эйвор, пари как орел или каркай вороной? Что тут происходит? Что вы гривой машете? На стены! Делаю.
Ворота прогибаются! Какие ворота? Где? Ого! Что дальше? Оставь меня в покое. Чё, не попаду, что ли? Муха, не видать. А, тут так задумано, что он убежит, да? Оставь меня в покое! Ну да. Ну и что, долго мы будем бегать, я не пойму. Прошу, советник, помоги мне вернуться в Йорвик. Я хочу умереть дома. Я не стану помогать тебе, Риксик. Скоро ты встретишься со своим богом. Но я не вижу света, не чувствую тепла. Лишь холод и тьма, как в пещере. То Хельхейм приветствует тебя. Что ждет меня там, Эйвор? Что ждет меня? Жалкий предатель заслужил такую смерть. Однако сам он считал себя героем. Он сакс и был предан своей родине. Этого у него не отнять. Пожалуй, что-то в этом есть. Хватит с нас саксонских королей. Теперь я буду править сам. И пусть судьба Шира зависит только от меня. Ты станешь править сам? Но ведь это тяжкое бремя. Стану. Но я буду не один. Друзья и союзники помогут мне в этом деле. Вернемся в Йорвик. Там все обсудим. Оставим этого короля здесь.
И что, он тут будет лежать? Покажи, что там впереди. Да хрен его знает, что там впереди. А тут что, золотишко? Ну не тут какое-то золотишко было, а? Ладно, хрен с ним. С этим золотишком у нас и так все в порядке. Нажмите, чтобы увернуться от удара, да? Охренеть. А я и не знал. Так, на ту сторону, да? Пойдем, пойдем, узнаем, что нам ответят. Благословений вам! Ой, нельзя его убить, а? Он уже достал. Натуре. Что, не издеваются? Могли хотя бы ему пару там этих реплик накидать, одно и то же, блядь. Скажи, где Хальфдан? Здравствуй, Эйвор. Хальфдан сейчас с Фаравидом. Где-то поблизости. Хочешь выпить с лучшей из лучших? Не трусь, подойди к ней. Пусть потрясет для тебя задницу. Это кто такой? Ни хрена себе. Какого она ему? Позволь биться вместе с тобой. Нас с тобой ждут золото и слава. Куда это ушла, мадам? А, вон там кто-то, да? Риксик. Вот они. Не сказать, что я удивлен. Он застал меня врасплох. Хоть и не должен был. Туман скрывал тот лес, что был передо мной. Старый друг, как давно мы сражались за эти земли под покровом зимы. Сколько долгих лет ты все время был рядом. Церемония скоро начнется. К чему заставлять людей ждать? Эйвор, да, пойдем. Впишем наши имена в историю. Угу, пойдем. Отныне правлю сам, и этот трон — мое бремя. Повеселился вдоволь? Скоро коронация. Да, хватит, пожалуй. Сделаем тебя королем. За Эйвора и клан Ворона из Мерсии. За наших новых друзей в крови и в славе. О, Хальфдан, друг, сей мед и речь, чтоб пред людьми тебя воспеть. Король, надежда Валькирий, мудрый и в битве грозный. Долго живи и правь. Сколь! Сколь!
Отравили все-таки, да? Мойра, что это за металл? Мягкие, как римские трубы. А, это свинец. Он ядовит. Из-за него римляне сходили с ума? Он может так влиять на людей? О, святые небеса, да. Римляне это знали. Моя бедная мать пила из похожей чаши так долго, что... Ты... Все эти годы ты дарил мне яд! Яд и безумие! Друг мой, прошу, болезнь затуманила твой разум. Она началась не просто так. Я тебе верил. Прошу, не надо, Фаравит. Эйвор, образум его. Он стар, болен и не понимает. Брехня! Ты хочешь моей смерти, лживый пес? Как глупо было верить тебе! Отступись, ну да. Предательство давай. Должно быть наказано. Угу, петух. После всего, что мы сделали, после нашей победы, соверши предательство кто-то из моего клана, он бы умер в мучениях. Теперь и ты не тот воин, каким я тебя знал. Да что такое, а? Зажал меня в угол, блядь. Вот это ты прыгнул на стрелу. Ну а где стрела во лбу? Ну, вот и все. Вставай, гнусный предатель, вставай и дерись! Друг мой, помнишь ли ты наши безумные скачки? Мы гнали лошадей во весь опор. Ты всегда был быстрее и побеждал. Я поддавался тебе, мой ярл, так же, как поддамся сейчас. Мы еще встретимся в залах мертвых. Да уж. Ну а чё? Надо ж за правду готовать. Хальфдан, пора прощаться. Я возвращаюсь в Мерсию, домой. Возьми это. Знак нашей дружбы. Как символ уз между нашими кланами и той боли, ценой которой был установлен мир. Надеюсь, мы не ошиблись. Угу. Да уж, такая серийка получилась непредсказуемая.
Так, ну все. На этом все. Закончим, пожалуй. Увидимся в следующей серии. Уже сам ветер зовет меня к Рандве. Пока-пока. Сообщу ей доброе вести.